Господи. Я знал, что она ненавидит систему. Но чтобы слить государственные тайны западной прессе, правда ли это? Может быть, я уже не знаю, во что верить. The killer wind came down without a warning. And no one had the chance to get away. Tärkeä fakta puuttuu. Кто это? Вопрос в том, кто ты? Надежный человек. Можно с тобой дело иметь? А, я узнаю твой голос. Ты тот парень, которого я встретил возле дуги. Зови меня Сашко. Мы можем помочь друг другу. Вырос в джунглях? Ну, конечно. Ага. Именно. В московских бетонных джунглях. Короче, мы оба кое-кого ищем. Думаю, стоит объединить усилия. Плюс меня тоже бесят эти дроиды из НАР, с которыми ты воюешь. Путаются у меня под ногами. Откуда ты знаешь, что я кого-то ищу? Да ладно, тоже мне тайна. У тебя на лбу написано. Музыкальная шкатулка. А еще мне тот чокнутый старикан кое-что тебе рассказывал, когда мы занимались радаром дуга. Предположим, ты меня заинтересовал. Что дальше? Встретимся часа через два. Побазарим. Я буду на крыше кафе «Припять» в порту. Не опаздывай. Tässä näkyy itse asiassa toi todennäköisyys, että ne onnistuu. Tää tuntee paremmin ton centerin. Mahdollista, että Oliveri ei... No joo, on se todennäköisempää, että se onnistuu siinä. Siinä ruoka-annoksilla, ylimääräisellä ruoka-annoksilla voi myös niinku parantaa moraalia ja terveyttä, että niinku siinä mielessä niin... Пробрался в зону как призрак. А сколько людей сейчас знает о тебе и о твоей миссии? Мне это не по душе, Игорь, это опасно. Сашко настоящий сорвиголова. Но у него, как и у всех здесь, могут быть свои цели. Будь осторожней, Игорь.
no, toiselle kavereista sai Kalasnikovin, niin se on lisää taas niinku tota selviämismahdollisuuksia. Oliverillä yllättävän huonot niinku mahkut selvitä ruoan hankkimistehtävistä. Mä en tajua miksi. Sillä on kuitenkin luotiliivit ja Kalasnikovi. Ehkä niillä ei sitten lähetä hakemaan sitä leipää. Vaan enemmänkin sitä voita siihen leivän päälle. Joku insinöörin koti. Perinteistä Itäblogin rakennustyyliä. Miljoonmallisia taloja. Niin Tarkov mieleen, tai sitten niin kuin Tarkovista tulee Stalker mieleen. Tämä on kyllä ihan loistava Stalker-imitaatio siis. Aha. Pääsee yläkierrokseen, mutta joutuu kiertämään ulkokautta. Jaha, kerätään Kalasnikovit joka miehelle. Oli hyvän Kalasnikovin heittänyt menemään. Ei jos kannattaa tehdä itse sellaista.
Mutta toisaalta mulla on näistä resursseista nyt puute, niin kaikki täytyy vaan nyhtää mukaan mitä on. Semikuuma kohta äsken. Kaveri oikeaa. Taisi olla kaksi siellä. Okei. Näkijä lähti niin sanotusti perään heti. Mohti tässä tosiaan jotain. Jos ei ole pakko mennä läpi, niin mä mieluummin ehkä kiertäisin. Mikään tuo, mikä tuossa auton katolla on. Mielenterveyttä lähti.
No, saa ainakin rauhassa keräillä, mutta ei ollut tarkoitus. Tosin mä vähän tyhmästi menin tuohon taas tarjolle, joten on vähän niinku tuottamuksellinen. Борис был информатором КГБ. Я думал, этот ублюдок мой друг. Так и попадись он мне. Ага. Ага. Kätevää, että löytyy vinkki. Minusta puhutaan. Ja on saanut jo mainetta. Niitä on kaksi. Tai kolme. Mä oon pistänyt kuitenkin aika monta sotilasta jo kylmäksi. Ihan ymmärrettävää tosiaan jos. Jos ne vähän niinku ehkä pelkää. Russian Vias. Tämä on maailman paras revolveri. Tän mielenterveys on varmaan tosi hyvä. Se on aika jännä, kun se tulee niin myrskyn mukana. Tää kaveri. Igori on kyllä nyt tosi huonossa kunnossa henkisesti ja fyysisesti. Täytyy varmaan tehdä itselleen tommonen...
täynnä inventaaria. Tää on kans ihan hyvä. Revolverin ammuksia. Mä vielä slugeja kaiken lisäksi, mitä niinku... Terveys on tosi alhaalla. Tuolla olisi jotain. Jonkinlainen vinkki tai sellainen. Mut tää on se Cafe Pripyat. Ja... tää oli missä Tatjana oli töissä. Tää oli myös KGB:n agentti. Samassa paikassa. Nyt en totta kai tänä saattais olla. Ja kunhan mä keksin, mitä mä pääsen tuonne katolle. Näin. Нет, ну нет, не могу поверить. Kolmanteen kerroksen. No cheating, eli se tietää tästä, että tää... pystyy käyttämään teleporttia. Tässä oli sotilaat itseänsä tiellä kaiken lisäksi vielä. Tää olis ollut elemi, kun mä ammuin.
Впечатляет. Теперь перейдем к настоящей проверке. Ага, кому нужна эта папа? В каком плане проверки? Думаешь, я тебе доверяю? С чего бы? Просто потому, что ты пришел? Убеди меня, что я принимаю правильное решение. Я хочу своими глазами увидеть, что ты не отступишь в нужный момент. Просишь меня исполнить паркурный трюк? Это ты называешь проверкой? Да похрен, как называть! Это перестраховка, а теперь вперед! Kaveri tuli perässä. Видишь? Ihan hullu. А я и не сомневался в тебе, друг. Отлично. Ну для чего это было нужно? Да для того, чтобы я мог тебе доверять, Игорь. Для чего же еще? Надеюсь, все это было не зря. Тарпейкс hullu murrata. Теперь присоединишься к моей команде? Paitetaan siitä, mitä mennään. Joo. Tää meni kenuikin tässä sitten. Sanoin, että päivän hyvä työ, koska aika moni kuoli juuri. Rumasti kuoli. No nyt on aika hyvin ruokittavia suita sitten. То, что ты попросил меня сделать, это безумие какое-то. Ты в курсе? Более безумное безумие, чем забраться в зону отчуждения и играть в догонялки с военными наемниками? Ладно, подловил. Вот я и говорю. Мы можем помочь друг другу. Но имею в виду, это просто временное партнерство. Мы не друзья. Ясное дело, партнер. С нетерпением жду начала сотрудничества. Слушай, кто дал тебе ту музыкальную шкатулку? Один рехнувшийся старикан. На бродягу похож. Обычно я с такими дел не веду, но тут, внутри зоны, клиентов выбирать не приходится. Я сделал, что попросили, получил гонорар и свалил. Вся история. Мелинкинтоста лёгтасы. Ты сказал, что ищешь кого-то? Кого? Это, конечно, не твое собачье дело. Как это? Ну, раз уж речь зашла о доверии, расскажу. Ну и как? Я ищу своего брата. Мака, у меня к нему есть пара вопросов. Ладно, поговорим позже. Оливер, он оттанут таз уже. Thank you.
Inventaariossa on 18 kappaletta leipää. Niin me pystytään niinku 3 päivää ainakin menee näin. Okei, se parani. Helikoptereita lentelee. Привет, босс! Если хочешь, чтобы твои люди нормально отдыхали, потрудись организовать им кровати. Ты прав, я этим займусь. Ну и зашибись. А то уже спина болит на бетоне спать. Кровати, Игорь! Кровати, мать твою! Хочешь поменяться? Только давай по-быстрому, ладно? Слушай, может, поучишь меня своим военным хитростям? Вряд ли. В том, что касается навыков. Но я с радостью. Отлично. Они. Тогда начнем. Иди за мной. Там у меня торми системы. Я покажу тебе пару приемов, которым научился во второй объединенной оперативной группе. На задании лучше действовать скрытно, а не палить во все стороны, убивая направо и налево. Этому я и научу тебя сегодня. Скрытности. Начнем со снов. Попробуй прокрасться мимо меня, используя доступные укрытия. Не высовывайся, не шуми и пересекай открытые пространства как можно быстрее. Будь как призрак. Готов? Пошел! И что это было? Моя бабушка тише ходит по осенним листьям в ботинках с железными носами. Давай еще раз. Сосредоточься, Игорь. Готов? Пошел. Отлично, Игорь. У тебя талант. Tämä on varmaan aika hyödyllinen taito. Uusia perikkejä. Pitäisikö nämä kaverit muuten mulle? Как дела, профессор? Привет, Сашко. Ты же парень опытный. Может, ты меня чему-нибудь научишь? Ну, там... Как жить на улице? Хорошо, я тебе расскажу. Кое-что могу и показать, но без практики толку не будет. Ого. Отлично. Я готов учиться.
Майор! Добро пожаловать в лабиринт! Понимаю, старому псу тяжело учиться новым трюкам, но я думаю, что ты вывезешь. Может, однажды это спасет тебе жизнь. Не благодари! Не заставляй меня жалеть, что я это все соорудил. Та еще морока. В общем, я хочу испытать этот полигон на тебе. Твоя задача — войти в лабиринт и найти из него выход как можно быстрее. Только сначала нужно размяться. Повторяй за мной и постарайся не отставать. Готов? Начали! Не стой столбом! Давай! Шевели копытами! Приземляйся аккуратнее! Тут нужно разогнать быстрее! Я прямо впечатлен, Игорь! Ты бы отлично вписался в нашу банду в Москве! Думаю, Юра Кирпич тебя бы одобрил! В любом случае, в твоем возрасте упражнения не помешают. Омолаживающий эффект, все такое. Ты уже будто лет 10 сбросил. Знаешь, в твоем возрасте от таких тренировок можно и надорваться. Но ты вообще все по красоте сделал. Можешь собой гордиться. Ты мой спаситель, Игорь! Прощай, больная спина по утрам! Миша, ты всякое повидал. Можешь научить меня выживать в зоне? Говно вопрос! Это ты очень круто придумал, Игорь! Одобряю! Сборы приготовления травок и грибов, поиски еды, лечение огнестрельных ранений. Без своих навыков я бы в этой дыре долго не протянул! No, mistä sä oli se? Tuo on aika kova. Miks mulla on hirveästi pisteitä? Отлично! Тогда начнём! Vanha kunnon luuttaja. En mä vaan tilaa reppuun. Слушай внимательно, молокосос! Для выживания в зоне тебе нужно освоить много навыков. Скрытность, шпионаж, торговля, воровство, подслушивание и экскурсии. Экскурсии? А что не так? Устраивать экскурсии для тупых пиндосов, ищущих дешевых развлечений. Это честный, а главное, прибыльный бизнес. И прекрати меня перебивать! О чем я говорил? О выживании в зоне. А, точно! Среди множества навыков, необходимых в поле, есть один самый важный для салаги вроде тебя. Можешь угадать, какой? Понятия не имею. Тогда я тебе скажу. Это искусство. Грамотно паковать свое барахло, чтобы больше влезло. Вижу, ты не впечатлен. Знаю, звучит не так круто, как прыжки с вертолета, или умение одолеть десятерых одними только пятками да кулаками. Но это все по части нашего солдатика, Оливера. А теперь представь, что тебе нужно протащить 3 ящика отличного самогона через заставу нар. А места хватит только на один. А все почему? Потому что ты жопой слушал, когда я давал тебе ценные советы по укладке. И теперь ты обломал кому-то свадьбу. Самый важный день в их жизни. Потому что бедолагам не хватит бухла. И это все по твоей вине. Прошу прощения. Но эту катастрофу еще можно предотвратить. Не бойся, Припятская пятерка тебя выручит. То есть я выручу. Посмотри, как я складываю химикаты. Металлолом, боеприпасы и фильтры. Прямо трехмерная головоломка. Если возникнут проблемы, я буду твоим экскурсоводом, точнее наставником. Отлично! Вот теперь свадьба не пропадет. Я
Я смотрю, ты делаешь успехи. Надеюсь, ты не облажаешься. Ладно, давай за дело. Хрена ли тебе надо? Миша, ты всякое повидал. Говно, споры приготовления. Только прямо сейчас я не могу. Vähän huonolta idealta tuntuu, että alkaa halua hajottaa noita esineitä. Глупый маленький мышонок, а ну-ка ответь мне. Ты знаешь, что я знаю, что ты там? Тебе от меня не спрятаться, маленький мышонок. Крысиный король идет по пятам, а ты, несмотря на всю историю с дугой, будто решил ему подыграть. Я разочарован. Почему ты называешь меня мышонком? Потому что ты не крыса. Во всяком случае, пока. Ну, это может и временно, сам понимаешь. Давай встретимся лично, мышонок. На этот раз по-настоящему. В порту Припяти. Ищи красный знак на стене. Этот символ защитит нас от крысиного короля. Надеюсь, я не потрачу время зря. Красный знак. Порт Припяти. До скорого. Сама пайка. Sieltä ei luultavasti tullut луттия ihan sen verran kuin voisi ajatella. Поехали! No vähän eri asioissa hyviä. Mahdollisuudet niin kuin, selviytyä tehtävästi. Todella hyvät mahdollisuudet. Таракан. Любопытный персонаж, правда же? Такой шекспировский типаж с его этими мышами и крысами. Но удивительные люди иногда бывают опасны, любимый. Так что будь осторожен и не угоди в мышеловку, мышонок. Шаманимая. Хватит этих игр. Боже, что ты знаешь? Не следи-ка за языком, малыш. В глубине души я беспокоюсь, может. Ты сам служишь крысиному королю, а? После этих твоих фокусов. Что еще за крысиный король? Это мудрый вопрос. Я и сам много лет ищу на него ответ. Ага. Крысиный король. Возвестит о наступлении последних дней. Ага. Он и его армия крыс. Они — чума, которая поглотит мир. Они —
конец всему. У меня нет на это времени. Давай ближе к сути, если она там есть. Останет время, и тебе откроется правда. Но сейчас это не важно. У тебя есть вопросы? Задавай. Я ищу свою невесту. Ее зовут Татьяна Амалиева. В последний раз я видел ее здесь, в Припяти. Незадолго до Чернобыльской аварии. Много лет прошло, верно? Что же конкретно ты намереваешься найти? Точно не знаю, но... Но она преследует тебя во снах. Я так думал. Арба. Вот, погляди. Я собрал немало документов, целую кучу. Прочти их. Многое станет понятно. Тихо, мышонок. Они здесь. Черт! На этот раз крысиный король обставил нас. Нельзя допустить, чтобы мои архивы попали в их грязные лапы. Не ожидал, что вторая проверка случится так быстро, да? Прости, мышонок. Если Нара обнаружит эти бумаги, они поймут, что мы все это время за ними следили. Ага. Сожги это место. Сожги здесь все. Немедленно. Нам нельзя рисковать. Ха, мышонок. С этими крысами шутки плохи. Вот и еще одна возможность показать, из какого ты теста. Siinä on hirveä kasa tuo... ...todistusaineistoa, mutta että... Ehkä mä itse tosiaan niinku sen... Mutta tää oli mielenkiintoinen. Homma meni vähän eteenpäin. Nyt alkaa olla todisteita. Ensimmäiseen arvotukseen täytyy vaan saada tuo hullu keksintö toimimaan. Mä vielä googlaan nopeasti, että mitä oikeasti tää vaatii. Onko se, että mä vaan painan tuota... Katsotaan. Tää... Run Simulation. Hyy. Noni. Tästä ruudusta pääsi. Mä olin... Kattelin niistä laitetta, että hei, että nyt mä pääsen, mutta... Ei. No joo. Tää oli vähän hölmö, että en tajunnut. Katsotaan. Таня,
И... Стоп. Это Борис? Красиво, правда? Это Игорь подарил мне на день рождения. Он такой милый. Из Ленинграда привез. Просто очаровательно. Крошечная танцовщица. Вот, значит, кто ты для него. Я понимаю тебя намного лучше. Ох, Таня, если бы только дала мне шанс. Right. Чернобылийский симуляция. Борис, давай не будем к этому возвращаться. Не разрушай нашу дружбу. Об этом можешь не беспокоиться. Я всегда буду твоим лучшим другом. Но я не могу забыть тот вечер на Серебряном озере в Гатчине. Ты сказала... Что бы ни было между нами, это в прошлом. Пожалуйста, просто не надо. Окей, niin näillä on ollut suhde Boriksella ja tällä. Tän vaimolla. Aikaisemmin. Ладно, если ты правда этого хочешь. Но ты совершаешь ошибку, Таня. Игорь зарылся в своей книге. Он никогда не разглядит, кто ты на самом деле. Он видит только идеальную славянскую женщину. Хрупкую, удобную и послушную. Рядом с ним ты не сможешь быть собой. Боишься затмить его, преуменьшить его заслуги, отпугнуть. Hetkinen, mitä se on sanonut? Татьяна сказала «Айкосекс». Со мной тебе никогда не придется притворяться тем, кем ты не являешься. Собой я могу быть только с Игорем. Не пытайся мной манипулировать. Я сделала свой выбор, и тебе придется с этим смириться. Извини, если я сделала тебе больно. Я не хотела. Давай просто чай допьем. Мне нужно быть дома к 5. Что? Я помню музыкальную шкатулку. Она из Ленинграда. Но Борис... Он что, пытался подкатить к Татьяне? Я ведь доверял этому засранцу. Думаю, все готово. Отлично придумано с музыкальной шкатулкой, товарищ майор. Борис был в контакте с КГБ. Я мог бы и догадаться. Он всегда был чересчур амбициозным. Да, я уверен. Она вот-вот раскроет всю историю. А с ее связями неизвестно, удастся ли скрыть от западной прессы проект «Дуга». Так что рекомендую действовать быстро, товарищ майор. Нам нужно убедиться, что работа продолжается, без помех. Она опасный диссидент, ее нужно устранить. Ну а Хименюк, он нам пока не нужен. В замыслах Амалеевой он не участвует. Слишком наивен для этого. Такого, как он, товарищ Ленин назвал бы полезным идиотом. Только при этом он гениальный ученый. Спасибо, Борис. Приятно знать, что ты всегда был на моей стороне и что участвовал в похищении Татьяны. Это oli aavistanut, että se oli kidnappattu, että se ei ollut normaali se, kun sen katoaminen. Татьяна Амалиева, пройдемте с нами. И не шумите, пожалуйста.
Давайте обойдемся без сцен. Для вашего же блага. Что происходит? Кто вы такие? Правильнее спросить, кто вы такая? Татьяна Фоминишна Амалиева. Вашему отцу было бы стыдно за вас. Или он знает, что вы собираетесь предать родину? Может, он тоже в этом замешан? Что? Я понятия не имею, о чем вы. Это мы еще посмотрим. Нас ждет долгий разговор, товарищ Амалиева. Кстати, у нас есть общий друг. Борис нам все о вас рассказал. Нет, он бы никогда... Партия столько сделала для вас, и это ваша благодарность? Забили себе голову западной чепухой. Да-да, мы видели вашу контрабанду. Этот мусор. Просто омерзительно. Не нравится быть порядочной советской женщиной? Надоело притворяться? Что ж, больше не придется. Пора показать свое истинное лицо. Вы революционерка и провокаторша, готовая продать ЦРУ государственные тайны. Я понятия не имею, о чем вы. Пожалуйста, отпустите меня. Что об этом скажет ваш жених, Игорь? Он ведь такой порядочный гражданин. Он начнет вас презирать, когда узнает. А если продолжите сопротивляться, мы нанесем визит вашей семье в Мурманске. Лучше не доводите до этого. От долгой дороги у меня портится настроение. Нет, нет, не надо. Я пойду сама. Вот и умница. Кто ты? Кто ты? Не подходи ко мне! Не трогай! Не трогай меня! Не трогай меня! Отстань! Больше не вынесу. Боже, Господи, Боже, нет! Убей меня! Не могу поверить. Борис ревновал Таню ко мне. И когда она ему отказала, он в отместку донес на нее в КГБ? Ну и подлец. А ведь я ему доверял. Господи. Я знал, что она ненавидит систему. Но чтобы слить государственные тайны западной прессе. Правда ли это? Может быть, я уже не знаю, во что верить.